Вещаю из села Брыкованск. Село Брыкованск. В моем селе Брыкованск. И до села Брыкованск. Что там, за селом Брыкованск? С такого вопроса началось путешествие по республике Коми. И этот выпуск посвящен деревне Черноборская из Ижемского района. С села Брыкованск до деревни Черноборская можно дойти по воде до поселка Шиляюр, а потом на машине до села Сизябск. Сизябска на квадроцикле или же на лодке по реке Ижма. Вам покажу иной путь. Сначала на лодке до Шиляюра, потом на машине по трассе Шиляюр-Ижма до одного поворота, он обозначен таким мешком. Эта дорога приведет до песчаного берега реки Ижма. На другом каменистом берегу вы встретите деревню Черноборская. Мы уже договорились о поездке раньше, поэтому около берега нас ожидал Григорий Александрович на своей казанке. На этом канале самые добрые подписчики. Благодаря вашей, мои друзья, материальной помощи я смог оплатить часть этого путешествия. Выражаю огромную благодарность всем, кто помогает в развитии моего канала. Тая деревня с образучема 1920 год ясас. А сейчас в 1926 году уже унжикен оломаш даскымын морт и мыйке кычбы деревня лома, деревня Черноборская. Но сейчас мыйке строительчалемаш, еще деревня солмечемаш, 70-й год ясас не велема витымын доре мортистен олома. В 3 километрах от Черноборска раньше была деревня Лямчина. В этой деревне выращивали лист чернобурок. Сейчас от Лямчина осталось лишь несколько построек. Мы приехали туда, где раньше была деревня Лямчина. Здесь было 2 общежития и было 4 фермы. И вот сзади меня стоит баня у одного из общежитий. А мы дави что Лямчина, скотен за 5 километров сая, сетен на еще звероферма велема. Шо друччас водите маш. И са сич шурлема, шо друччас сейчас и шурлемаш. Въден хавиле колхошани стилемаш мейке, ну куда се скese стилемаш делегация се шетемаш тен локтаганас делегация се руч октаньолкумын ручлимли шетемаш мейке сетен гуща шеталемаш порщаслимли и се своемаш убе и уба остальные се юкамаш вот решитемаш еще зверо ферма воштен руччасе пашкедн пашкалама зеюна и это я зеюна процент по республике пользуемаш проснас мы только помним из зауна вели мейке сете руч клетка сетен, значит, зауна ручувствовалема. До сих пор на сулале сетен землянка, коджулемаш, холодильник сетен волема, яйца королитема, ну, видимаш, мейке руччасли зауна вали клетка сетен, сейчас мне помита. За деревней Черноборская находится большое болото. Рядом сосновый бор. В этом лесу в прошлом веке добывали деготь. Теперь недалеко от деревни, как памятник, стоит смоляная печь. No, важен estен ледиснос сирба, видишь там, так ротнаске деготьло. Я estен рабитис та ватисну да Канев Егор Михайлович и Чупров Яков Тимофеевич. Октаснос, да еще пожемся. Или куда-то там пенек ясы, подкидласнос. Есть разные пучка сюяласнос стався. Пучка са сюяласнос. Есть бык ясы сломтен. И став сирва сюкарчас. Есть труба кузя тут тему наса. Тена мыки ясыс. Сетенца. Но пылж яснос се важен сен майтиснос стався кариснос топ мыки кариснос. Пупылж яснос се. Олень одяс. Тебек яснос се сен мыки кариснос медискатаж домой. В Черноборской нашли уникальную глину. Из нее делали известные на весь район своим качеством кирпичи. Сейчас, конечно, никто этим не занимается, но хочется верить, что деревня оживет, ведь это место очень благоприятно для жизни. Молодым можно разводить скот, ибо широкие луга позволяют заготавливать корма. Если шест стоит по диагонали двери, значит дома хозяев нет.
Привез целую сумку осветительных приборов, и мне сказали, что у них электричество в селе работает только с 5 часов вечера. Получается, что днем электричества нет. А это, кстати, стоит таксофон. Раньше, когда сотовой связи не было, через этот телефон звонили. Расскажу о электричестве в деревне. Дизельная станция в Черноборской появилась недавно. Она работает 2 часа утром и 5 часов вечером. Машинисты-дизелисты по сменам приезжают из села Сизябск. Сейчас в селе живет 6 человек. Говорят, если жителей будет больше, то электричество будут подавать круглосуточно. Черноборская здравствуйте. А Черноборская квайтымын витонин oli. То есть инестан родить чего-то? А игесин me tundraun. Me oli ne Вотская семья. Черноборск да Мирской, как No Черноборская sitten tai mikä tanno misken. Mulla misken olema не ветлемайтати туис olemalla siihen. Мы вилантиане ованнут. Мейке. Кашка черика яннут или патка или охотничатан. Me путемassa osilla karnida. Ну вот мы гашетышкишке удиви. Артур Артеев того матьяндора. Вот, и сагишама мы иди охотничатан например. Он пищален. Ого, пишален. Пишалтет. А мы А мы подкаст летен. Мы карас летчас карада. Куй пекляясена. Куница уледам да сиайслада капканьясен. А ошкылен джей. Ошсей, ой, медлан мекет осрехити. А мы кесен на магазина буда продукта савай. А бля продукта те гокта чеголе. Пыртай мике. Гашки асхажасто виджаннут. А чумешке скассе уна витлени скатабу. А не абу. Ну, Вообще абу. не мабу. А волосы. Из деревни на фронт ушли 9 мужчин, из них вернулись только 3. Война пурасы стался помнита. Мне диквелече, которая се куина грящус. Мике мне даски карен тачелокти. Мике убассе. Шага, случай, гашка помнитан над моей война порасли вообще Черноборская. А Черноборская сет me se statai shornin voia tundra se me statai sequestrato con li vurden. Da mike. Mame tajas me ne pukseda sa se ken morebeke vetlis 100 kilometra se. Da sa tajas puksas da sa usia me puske fisketla. Tai ne ja mame ja walk. Nalas ja jatnajas. Saya aje. No sa mike. Тундра ветлены, Черноборская на кчига путешествует там все ветлены. Путешествует не кичейк. Сесем за са не кичейк. Город ветлены. И не кичей. Городу не новый. Городу. Город я садик никак. Но это я только рейдис из них сутикар. Суту город. Он гаш там мало. А мы имеем такая смунцокест. Спасибо за ваджет. Но. Около Черноборской большие поля. В колхозе тут работали аж 3 бригады. Сейчас все осталось без присмотра, но места-то урожайные. Удивило то, что вокруг берега очень много скамеек. Вот я сижу на одной, там стоит скамейка, за этой скамейкой тоже скамейка. В общем, в селе вдоль берега везде есть скамейки. Можно сидеть, наслаждаться видом. Деревня Мирская привлекает своей природой молодежь. Летом дети часто посещают деревню. За ними будущее. Смотрю на их патриотичные глаза и верю, что в будущем они смогут изменить угасание деревни на процветание.